гимн Октябрьскому фестивалю сначала на немецком, потом на русском. Давайте сначала на русском. Сначала на русском? Чтобы понять. Ладно. Хорошо, сначала на русском. Гимн Октябрьскому фестивалю. Дело в том, что я сначала написал оба произведения на немецком, и только потом уже на русском. Ну давайте сначала. Значит, сначала на русском, да, по просьбе. Гимн Октябрьскому фестивалю. Тебе два века, Октоберфест, наш Мюнхен веха, магниты есть. А ты? Ну ладно. Слетайте с роем, мечты полно, восторг настроен живой волной. Подайте к пиву, здоровье вмиг, в бокалы дива, вполне я вник. За кружкой кружка, чтоб меру знать, судьбу подружку безумно гнать. Сердечной брага, душевной будь, дороги страха, сказаний путь. Зазывно сотка, звени струна, приди, красотка, как сон стройна. Небесно счастье, мораль постой, не рвись на части, танцуешь на стол. К ногой свободе очами мчусь, в горячей оде фонтаном чувств. О, лук Терезы, наш великан, ты интересы диктуй векам, морями песен, как праздник роль, где мир чудесен, а ты король. И теперь, спасибо. И теперь последнее на немецком. Октоберфест Хюмне. Сойкундерфьяре, Октоберфест, нах Мюнхенфаре и Ростунвест. Wer will hier fehlen, kommt Süd und Nord, Fülkchen uns wählen, versammeln uns Wort. Die Kellner bringen zum Bier noch was, zum glücklich trinken, nur Mass nach Mass. Ihr Massenwahnsinn, seid öfter voll, sei es voll Wahnsinn, zum Wohl, zum Wohl. Die Herzen ahnen den Seelenzweck, durch Geisterbahnen als Märchen weg. Wir schwärmen lange von Himmelfahrt, komm schon ne Schlanke, er träumt und war. Nicht draußen drinnen, herrscht Himmelsglück, die Stänze rinnen nach Freiheitsblick. Im Bier zerbliebe ich immer gern, Gefühle Liebe sind Lebenskern. Theresienwiese sei grenzenlos, mein Lieblingsriese und Festkoloss, begeistere Feste, sei stets gewählt, das Königsbeste der Wunderwelt.